Особенной деталью стал биокамин, встроенный в перегородку между столовой и гостиной. Такая конфигурация создает эффект настоящего дровяного камина с дымоходом. Мне очень нравится это решение с журнальным столиком. Нам нужно было разместить много посадочных мест, и мы разработали такую конфигурацию, позволяющую хранить пуфы компактно и не создавать лишнего визуального шума, пока они не нужны. Для детской мы выбрали большую из 2 спален, предусмотрели кровати с портьерами, они прячутся в нишу и в любой момент дают возможность оказаться в своей отдельной комнате с отдельным хранением вещей, освещением и розетками для гаджетов. При выходе из спален предусмотрен ночной свет, что особенно актуально, если дети боятся темноты. Перед сдачей объекта мы сделали клиентам подарок. В интерьере очень много круглых предметов, столы, зеркала, и картина – самый яркий символ этого мотива.